Всем привет, с вами Эрнест Кабардинов. Мой очередной. Впрочем, об очереди сложно говорить, потому что мои анбоксинги – это дело редкое. Но, так уж и быть, очередной анбоксинг с ветром, который крепчает. И, если я не ошибаюсь, да, с третьим берсерком. Долго я его ждал. С мая 2013. И вот наконец дождался. Самому интересно, сколько там осталось тех реплик, которые я накартавил. Квакин уже мне, конечно, рассказал, но я все-таки предпочитаю послушать самостоятельно. Угнетает, что обычного реанимедиевского скотча уже нету. Ну или может где-то он есть, только не на моих посылках. И коробка в этот раз необычайно маленькая. Посылка весит 3 килограмма, и Реа умудрилась эти 3 килограмма запихнуть в такой маленький объем. Для нее это рекорд. Так. Минуточку. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Я, конечно, догадываюсь, что это может быть. Правда, не думал, что это будет так упаковано. Значит, это и есть автограф Макото Синкая. Спасибо, спасибо. Так, это в сторонку тогда отложим. Перейдем к остальному. Так, а еще здесь несколько томиков манги. Правда, я уже сам не помню, что я заказывал. Ну, заодно и узнаю. Два диска на замену волчьих детей. Некроманки том 3. Флаг отряда Соколов. Невеста речного бога. Излом том 1, том 2. Ветер крепчает. Ветер крепчает Blu-ray. Да, с реанимедиевским логотипом. Это радует. У меня мало друзей 9.
У меня мало друзей 10. В лес, где мерцают светлячки. Неужели я заказывал? Амнезия, амнезия. Ну и, наконец, долгожданный третий мувик. В пленке. Здорово. Ну и напоследок покажу флаг. Как он тут открывается? А, понял. Туговато открывается. Угу. Вот и он. Так как он тут поместится в кадре? Да, даже в кадр не влезет. Фантастическая вещь. Большое Риа спасибо. Конец.